сегодня является ценителями книги. Вот ты приносишь им, даришь книги и видишь, что из 5 книжек, например, они любят только 2 или 3, а какую-то книгу совсем предпочитают даже не открывать. И поэтому я думаю, что хорошее предложение в нашей библиотеке. У нас был такой проект, грантовый проект. Мы его делали, но грантовый фонд не поддержал этот проект. Очень хороший был, он разработан. Я думаю, что практически это предложение уже готово к воплощению. Организовать такую мастерскую семейного чтения, где мы посмотрели бы, какие книги сегодня можно читать в семье. Да? Вы откроете для себя самый настоящий мир, не только ограниченный нашими детскими воспоминаниями. Я думаю, что очень много современных авторов, которые сегодня могут привнести очень много интересного и живого чтения для детей и заинтересовать их чтением. Спасибо вам большое за такой труд, и я думаю, что именно мастерское чтение, потому что чтение — это тоже творчество. Творчество родителей и творчество детей. Это не только вот когда ребенок ходит в музыкальную школу, мы говорим, ой, какой он талантливый, какой он трудолюбив, как он свои таланты развивает. А мне кажется, если ребенок читающий, это тоже талантливый ребенок, потому что это тоже огромное напряжение души. Это талантливый ребенок, он читает, он мыслит. Поэтому я думаю, это настоящее мастерское чтение. Если Галина не возражает, то мы сделаем такой проект вместе. Ага, ну давайте сейчас. Награждается диплом 3-й степени Лебедева Валентина Васильевна и Лебедева Вероника, Лебедева Ксюша. Средняя общеобразовательная школа, город село Кайгородок. Соломония Пылаева, Шанишка, это была сказка. Бабушка читала. Фото на память, не расходитесь. Второе место поделили сразу 3 семьи. Диплом 2-й степени награждается Маракина Ксения Анатольевна, Маракина Алексей Александрович, Маракина Василина и Маракина Мира. Награждается Кузьмина Ольга Ивановна, Кузьмин Сергей, Кузьмина Мира, Кузьмина Марина, Чупров Вадим, Кузьмина Марина, Чупров Александр, Одинцова Мария, Чупрова Любовь. А все остальные. Семья Кузьминых инсценировала сказку «Айболит». Девочки, поворачивайтесь на фото. Приз самому главному члену семьи, самому маленькому приз. Захарова Юлия Васильевна, Захаров Максим Михайлович, Захарова Александрия, Захаров Макаров. И Самуилова Маршака, сторонка дверь закроет. И самостоятельные дети. Родители не взяли. И победители. Итак, победители. Диплом 1-й степени. Гонта Анастасия Александровна, Гонта Александр Николаевич Козулина, Алина Михайловна. Зайкину избушку. Мама трудоголик, папа умеет правильно сидеть. Выбор книг сейчас настолько обширен, что бывает сложно сориентироваться, что это. И нам очень приятно, что многие из вас обращаются в библиотеки за помощью в выборе книг. И один мальчик нас просто поразил. И сейчас Ольга Рудольфовна вручит ему приз симпатии нашей библиотеки. Сейчас посмотрим, за что. Тихо.
Просто разговаривай тихо. Пойдем. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно мне, пожалуйста, пустовой формуляр? Мальчик провел экскурсию по библиотеке и показал, какие книжки он читает. Да, там ролик, между прочим, он длинный, этот ролик. Мы с самого начала его посмотрели, думаю, боже мой, это наш коллега вообще. Так замечательно. Я думаю, конечно, сердца наши все растаяли, вообще такой бальзам пролился на нашу душу. Действительно, библиотека очень помогает нам сегодня, особенно детская библиотека. Сегодня столько много книг, она помогает рекомендовать, что сегодня в первую очередь можно почитать, что интересно узнать. И мы очень рады, что такой маленький, активный, посмотрите, какой уверенный читатель, да, сразу провел и показал, что надо сделать, как открыть дверь, как себя вести в библиотеке, к кому обратиться. Прямо коллега настоящий. Да, это семья из Ялики, Овчинникова Наталья Владимировна и ее сын Денис. Сегодня они не приехали, да? Они Ну, тогда достаточно, да? Поаплодируем, поблагодарим. Наша встреча почти подошла к концу. Мы поздравляем всех сегодняшних победителей. Ждем и участников. Ждем побольше известных работ в следующем году. Динамика хорошая, вы видели, да? В 1,5 раза работа увеличилась. Все видеоролики в полном объеме, которые мы сегодня увидели и не увидели, будут выложены на канале YouTube Национальной библиотеки Республики Коми. Немного перефразируя Федора Михайловича Достоевского, мы хотим сказать: читайте хорошие книги, жизнь сделает все остальное.